Что когда-то в 876 году согласились к нам по нашему приглашению приехать два выдающихся премьера театра Комедии Францез. Один, по-моему, из них Люпен, второго я запамятовал, но они настолько были значимы, что правительство Франции запретило им и даже наказало их за то, что они заключили контракт. Вот. Да, мы остались таким образом без этих двух выдающихся артистов Комедии Францез. Но весь наш российский театр по образу и подобию на самом деле в организационном и творческом смысле базируется на опыте Сиреньи. Шарль Сиреньи 16 лет возглавлял французскую труппу при российском дворе в середине 18 века. И основатель нашего театра Сумароков, да, базировался, и он об этом писал, на опыте, да, тоже французского театра. Что с этим театром сегодня мы начали узнавать. И это было интересно. Я вам скажу, что вчера 40% информации для меня было впервые, потому что, казалось бы, я думал о себе лучше и думал, что я все знаю. Оказалось, далеко не так. Далеко, за что я очень благодарен вам. И наши студенты, я выражаю наше общее мнение. Сегодня разговор может быть продолжен хотя бы потому, что мы еще не знаем, сколько готовится новая постановка, как можно подготовить 15 новых спектаклей. Я по секрету скажу вам, если вы нашему директору театра сказали, среднестатистического, что нужно подготовить 15 постановок, и они бы все одновременно не провалились за сезон, он, если бы согласился, то через 3 месяца умер бы от перегрузки. В среднем в Москве делается 3-4 новых постановки, 3-4 премьеры. И директора говорят, как тяжело, как трудно. А вы делаете 15. 30 в репертуаре. Но все-таки не на одной сцене добавляет премьер. Ну, да, но есть понятие основной сцены. Я знаю, что это для вас главное. Вот. Близок к вам по производительности у нас Московский художественный театр, который несколько лет назад выпустил 13 названий, тоже на 3 сценах. Это был абсолютный рекорд за все время существования нашего репертуарного театра. Так что нас интересует все. Рассказывайте нам. Все, что вы можете нам предложить, мы будем довольны. А вас, господа, я прошу задавать вопросы, потому что у нас должна быть интерактивность. Понятно? Больше, чем вчера. Вчера была большая, да, встреча, а сегодня более камерная. Так что больше вопросов. Ну, пожалуйста, кто начнет? Давайте я уже передала, что скажу, что он расскажет, как все-таки готовится вот эти 15. Да. Даже не расскажу, я понимаю, что лежат по потому что там и добавьте, еще есть масштабные, понятно, постановки, требующие много времени, да? И камерные проекты. Bonjour. Alors, répondre à votre question. J'invite, c'est moi qui invite le metteur en scène et qui fait la programmation et donc qui choisit l'équilibre entre répertoire et théâtre contemporain. Я сама приглашаю режиссеров работать в своем театре, я сама делаю выбор режиссеров и сама выбираю то количество классических драматургов и современных, которые будут в афише театра. Certains de mes prédécesseurs, puisque je l'expliquais hier, nous avons 3 salles de tailles différentes,
ont choisi de réserver le théâtre contemporain aux petites salles. Mais je ne suis pas d'accord avec cette démarche. Мои предшественники поступали следующим образом. Зал Ришелье, я вчера рассказывала, что 3 зала есть абсолютно разного размера у нас. Это был зал, где мои предшественники всегда ставили классику, а все остальное предназначалось малому залу. Я с этим не согласна. Parce que je considère que la petite salle, le gros plan qu'offre la petite salle, c'est une autre entrée sur la pièce. Mais ce n'est pas parce que c'est plus petit qu'on peut se permettre d'avoir plus d'audace. Financièrement, c'est un mauvais calcul. Я вовсе не считаю, что от того, что вместимость этих залов меньше, именно там надо быть смелее. Это логика мне непонятна. Alors, sur les 3 plateaux, je fais à peu près 5 créations, ce qui donne 15, en métissant le grand répertoire et le théâtre contemporain. Вот я стараюсь сделать таким образом, чтобы равномерно распределить количество современных постановок по этим залам, приблизительно по 5 каждого из них. Et donc, pour ces 3 théâtres, je prépare à peu près 2 ans à l'avance. Je sais déjà ce qu'il y aura dans 2 ans, d'inviter les metteurs en scène. Я вообще-то планирую приглашать режиссеров за 2 года. То есть за 2 года я уже знаю, кого именно я приглашу. Parce que c'est aussi un long trajet de séduction de faire venir les metteurs en scène. Évidemment, tout le monde voudrait venir, mais comprendre les contraintes et tomber amoureux de la troupe, c'est pas si simple. Потому что, конечно, очень многие режиссеры заинтересованы в том, чтобы поработать в комедии «Францесс». Это понятно. Но все-таки вот этот процесс завлекания для того, чтобы их соблазнить своей труппой, интересом работать в комедии «Францесс», он длительный, поэтому это занимает время. Parce que, comme c'est le seul théâtre en France qui a une troupe, les metteurs en scène ne comprennent pas toujours que moi, j'ai la photo de tous mes acteurs et toute la journée, je réfléchis quoi faire pour eux. Дело в том, что поскольку комедия «Францесс» единственный репертуарный театр во Франции, они привыкли работать совершенно по другим принципам, они не понимают, что я провожу все свое время, глядя на афишу с фотографиями всех своих актеров и тасую как колоду, куда бы, кого я могла бы пристроить из них. Par exemple, j'ai autant de femmes que d'hommes dans la troupe, mais il y a 3 fois moins de rôles de femmes. Et donc, cette contrainte, cette lecture induit mes choix. И всем известно, что мужских ролей в репертуарном театре, вообще в репертуаре мировом, в 3 раза больше, чем женских. А у меня половина на половину, половина женщин, половина мужчин. И во многом, конечно, выбор будущей пьесы этим определяется. Donc j'invite les metteurs en scène et je discute avec eux quelle pièce on va choisir en faisant, et ça c'est très subjectif, c'est mon choix artistique, en faisant du plus grand classique au plus grand contemporain. Я приглашаю этих режиссеров и вместе с ними обсуждаю, какую же пьесу мы выберем. Я признаю, что этот выбор очень субъективен, и речь может идти от самых таких классических классиков до самых современных авторов. Et je fais pareil sur les 3 salles. И я одинаково поступаю в отношении всех 3 залов. Une fois qu'on s'est décidé avec le metteur en scène du titre, alors on va faire la distribution. Как только мы нашли название пьесы, мы переходим к обсуждению исполнительского состава. Alors là, je crois que c'est ce que je fais le mieux avec le metteur en scène, parce que je connais très très bien les acteurs et que je sais très bien dire comment ils sont. Вот здесь, мне кажется, я очень сильна, потому что труппу свою я знаю наизусть, и я очень хорошо знаю, кто на что способен, и здесь я режиссеру могу оказать бесценную помощь. Parce que les metteurs en scène, ils veulent toujours les mêmes, c'est-à-dire ceux qui sont connus et ceux qu'ils ont vu jouer dans la semaine précédente.
А режиссеры, ну понятно, они все одинаковые, хотят выбрать тех, кого они знают, кто вообще пользуется известностью, либо тех, кого они на прошлой неделе видели в спектакле. Et j'ai parfaitement conscience qu'un metteur en scène qui fait une bonne distribution, il a fait 80% de son travail. А я убеждена, что выбор исполнительского состава, действующих лиц, на 80% обеспечивает успех будущего спектакля. Alors, de temps en temps, mon travail est de montrer, de mettre en avant des acteurs qui, a priori, sont moins connus ou ne les inspireraient pas d'emblée pour des raisons souvent mauvaises. Поэтому я иногда очень поддерживаю именно тех актеров, которых они бы никогда не выбрали. А потом они ими очень увлекаются, но поначалу это моя задача состоит в том, чтобы их выдвинуть на передний план. Et après, je mens un peu parce que les acteurs, ils doivent toujours penser qu'on voulait eux et personne d'autre. А дальше, конечно, надо вести себя так, чтобы актеры думали, что именно их хотели и никак иначе. Et c'est pas un mauvais mensonge parce que moi-même comme actrice, si je sais que je n'étais pas le premier choix, ça me met comme une huître, ça me ferme un peu le cœur. Но это ложь во спасение, то, как я себя веду, помогает в это видеть, потому что я сама актриса, я прекрасно знаю, что когда ты считаешь, что тебя выбрали во вторую очередь, а не в первую, ты закрываешься как улитка. Et les acteurs, ils sont toujours furieux quand ils ne sont pas distribués parce qu'ils disent c'est à cause de moi, et ils sont toujours très sûrs que c'est jamais à cause de moi quand ils sont bien distribués. Они так думают, актеры. Если их выбрали, они, естественно, никак в жизни подумают, что это из-за меня. А если их не выбрали, они точно знают, что это из-за меня. C'est la partie la plus compliquée de mon travail souterrain, disons. Это самая сложная часть моей такой, скажем, подземной, подпольной работы. Alors après, une fois qu'on a fait les distributions avec les 5 metteurs en scène de chaque salle, alors après, tout dépend de comment travaille le metteur en scène. Et il n'y en a pas un qui travaille comme l'autre. Вообще-то, сначала Мерлин начала с того, что сказала, потом все зависит от зала, а потом остановилась и исправилась. Вообще-то все режиссеры такие разные, и ни один не работает как другой. Par exemple, il y a 6 mois, j'avais Dan Jemet, un metteur en scène anglais, qui donnait aux acteurs 10 € pour aller acheter dans la ville avec un ticket de métro un bout d'accessoire pour leur personnage. Полгода назад у нас работал английский режиссер Дан Джемет, который давал 10 евро каждому из актеров, посылал в город для того, чтобы они покупали какой-то реквизит для спектакля, для каждого для себя. Et après, il commençait toujours l'entraînement par des jeux de ballon. И каждая его работа с артистами, она начала с игрой в воздушный шарик. Et pendant ce temps-là, il y avait des Flamands qui travaillaient dans notre salle, qui eux ne travaillaient qu'au bistrot, et donc j'avais un budget bistrot. А другой фламандский режиссер у меня работал параллельно. Его работа проходила исключительно в бистро. И у меня был специальный бюджет, предназначенный для их сидения в этом бистро. Et pendant ce temps-là, j'avais un metteur en scène français qui travaillait que autour d'une table. Et tout le monde se disait quand est-ce qu'ils vont se mettre debout. А параллельно с этим у меня работал французский режиссер исключительно за столом. И все задавались вопросом, когда они наконец уже на ногах будут работать. Alors là, c'est la négociation de laisser le metteur en scène travailler dans sa méthode et d'adapter mes équipes en face qu'ils font. Madame l'administrateur, ils sont en train de jouer au ballon sur le plateau et tu ne sais pas quoi dire. То есть моя задача как директор театра состоит в том, чтобы создать максимально хорошие условия. Да, конечно, кто-то будет говорить, вот они там играют воздушный шарик, но что делать? Alors, et puis après, il y a de plus en plus ceux qui travaillent à des périodes différentes, ce qu'on appelait à combustion lente. Tu comprends? Oui. А есть такие, которые работают как двигатель медленного сгорания очень долго. Alors c'est compliqué sur les emplois du temps et sur les salles de répétition car nous n'avons pas tant de salles de répétition. И очень трудно распределять, у нас не такое количество репетиционных залов,
чтобы все могли правильно работать. Очень непросто все это чисто физически соединять. Mais en général, ils répètent entre 2 mois et 3 mois, en général. Ну, в целом, процесс репетиции от 2 до 3 месяцев. Donc c'est pas mal. Это не так мало для нас. Et le problème que je rencontre actuellement, c'est qu'on demande de plus en plus des longues répétitions parce que la technique est compliquée, parce que le jeu doit être très influencé par le cinéma, doit être de plus en plus vrai, etc., etc. И, конечно, репетиции длинные занимают все больше и больше места в процессе работы, потому что технологический процесс создания спектакля страшно усложняется, высокие технологии кино приходят в театр, всем хочется, чтобы правдоподобие достигалось все больше и больше, и все требуют, конечно, все больше работы. Et je laisse faire parce que je pense que c'est important qu'on soit en avance de l'évolution de ce métier. On ne peut pas se permettre de faire moins bien. И я соглашаюсь на эти условия, потому что я понимаю, что надо эволюционировать, нельзя идти назад, надо двигаться вперед. Mais à l'inverse, comme on fait de l'alternance, quand on fait des reprises, c'est pas exponentiel, on est obligé de les faire dans une rapidité qui n'est plus moderne. Et là, je me bats avec les acteurs. А вот когда мы делаем то, что мы называем reprise, восстанавливаем спектакли, уже сыгранные раньше, здесь возникают сложности, потому что приходится работать очень быстро, и актеры бывают часто недовольны. Parce qu'on est quand même dans un grand confort, et comme tous les gens dans un grand confort, on trouve ça normal, et alors on voudrait le confort encore plus. Et ça, c'est très compliqué à... Ça me demande là d'être assez dur pour freiner. Дело в том, что люди, конечно, очень быстро привыкают к хорошим условиям. Надо сказать, что наш театр существует в прекрасных условиях, и все хотят в них постоянно находиться. И вот иногда, когда возникают проблемы такого рода, мне приходится проявлять жесткость, когда они требуют все больше и больше удобств. Alors concrètement, on répète à peu près 2 mois, 2 mois et demi. Et quand on est à Richelieu, on est sur le plateau que de 13h à 17h, donc 4 heures, à peu près 22 fois. Мы только 22 раза можем до 13h à 17h, 4 heures. По 4 часа, вот 22 репетиции провести по 4 часа с 13 до 17, это считается длинной репетицией. Parce que tous les matins, on enlève le décor de la veille et on change tous les lumières, le décor pour à 13h répéter dans les conditions. Как любой репертуарный театр, мы с утра демонтируем вечернюю декорацию предыдущего спектакля, и поэтому до часа дня выйти с репетицией на сцену мы не можем. À 17h, on recommence la même chose. On appelle ça dans notre jargon la salade, parce qu'on brasse les décors comme on mélange la salade. Мы называем это салатом, потому что мы как бы перемешиваем наши декорации всех наших спектаклей как в салате таким образом. Et à 17h, ils refont tous les corps de métier se succèdent, les machinistes, les tapissiers, les accessoiristes, les cintriers, etc., pour qu'à 20h30, on puisse lever le rideau. И в 17 часов мы начинаем монтировать вечерний спектакль, и все то же самое начинается. Мы вызываем все службы, и верховых, и реквизиторов, и все, и начинается, техники, естественно, начинают монтировать декорации. Ça suscite, pour répondre à votre question, des discussions. C'est un miracle qu'on arrive à jouer tous les jours parce que les répétitions sont plus longues, les techniciens disent que le décor est trop lourd et à 1 demi-heure près, en permanence, je négocie. И это создает огромные сложности, вот отвечая на ваш вопрос. Я не знаю, как нам удается каждый вечер все-таки играть спектакли, потому что задерживают репетиции, недовольные техники, и все время идет какой-то процесс обоюдного недовольства и ворчания. Alors, je vais être sincère comme hier. Я буду с вами так же откровенна, как и вчера. Vis-à-vis de la troupe, c'est compliqué que ce soit moi, pour les raisons que j'ai dites hier, que je suis une femme, que je viens de la troupe et que je suis la plus jeune des administrateurs. Et que là, ils naviguent à vue avec moi entre on est potes et je suis le directeur. C'est compliqué.
И я не скрою от вас, я вчера уже это говорила, что мне очень трудно в отношениях с труппой, потому что я женщина, я самый молодой директор комедии «Францесс» в истории, и я представитель труппы и актриса труппы, и они как бы лавируют в отношениях со мной. То я им приятельница, они меня бьют по плечу, то они страшно недовольны, что я так себя веду. Mais à l'inverse, comme je suis rentrée à 20 ans dans cette troupe, le plateau, je les connais tous, les 450 personnes, et ils savent comment je travaille. Et quand il y a des négociations, c'est avec mon directeur technique, mon directeur général, et quand c'est trop dur, c'est moi qui descends, et en général, je l'emporte. Но я ведь очень, с 20 лет работаю в комедии «Францесс», я очень хорошо знаю труппу, все службы, всех людей, которые там работают. И поэтому, когда начинаются какие-то конфликты там внутренние, именно меня призывают, и именно я их решаю. Et je l'emporte parce que je sais très bien leur emploi du temps. Кроме того, очень хорошо знаю графики их работы. Que je sais très bien leur expliquer, ils savent très bien que je ne triche pas. И они знают, что я никогда не лукавлю. Et qu'il y a des choses sur lesquelles je ne bougerai jamais. И они знают, что где-то я не дрогну и не поддамся на уговоры. Par exemple, cette volonté syndicale de vouloir toujours que la technique soit comme les acteurs, mais ça n'est pas la même chose. Например, вот это профсоюзные требования, чтобы техники пользовались всеми теми же льготами, что и актеры. Они все время с этим выступают, но здесь я не дрогну. Это не одно и то же. C'est comme dans l'armée de l'air, il y en a qui volent et il y en a qui restent à terre. Et la technique, elle, avec moi maintenant, elle reste à terre. Это как в воздушных войсках. Кто-то парит в небе в самолете, а кто-то остается на земле, обслуживая это. Вот я вместе с теми, кто на земле теперь. Et ce fonctionnement, qui est assez miraculeux, ne peut tenir que sur quand même, voilà, une bonne volonté de la technique. Sinon, très très vite, surtout aujourd'hui, on peut faire sans alternance, sans 450 personnes, et faire du théâtre qui ne dérangera personne. Но ничего тут не поделаешь, приходится со всем этим бороться, справляться. А на сегодняшний день ситуация такова, что если они не будут с этим смиряться, то можно делать другой театр, не репертуарный, в другом месте, и тоже все будет хорошо. Et en fait, la technique... J'espère que je réponds à votre question. Я надеюсь, что на ваш вопрос я ответила. En fait, la technique, ce que j'expliquais hier sur le pavillon l'emporte sur la création, je disais cette métaphore, je crois. Le pavillon. Oui, comment on dit, c'est le pavillon. La technique, ce qu'elle aime comme théâtre, comme soirée, c'est pas du tout ce qu'on fait. Si c'est pas du tout ce qu'on fait, c'est un problème. Si elle aime ce qu'on fait, техники, они так устроены, если им не нравится то, что им приходится делать на сцене, они страшно недовольны. Вот выстраивают то, что просит, да, режиссер. А вот если им нравится, тогда они очень довольны. Et des fois, en France, je ne sais comme c'est ici, on est maintenant un tout petit peu... comment expliquer ça? On pense que populaire, c'est mauvais. On est un peu séparés parce que le gouvernement ne comprend pas la nécessité de notre métier. Et sur le coup, on exagère un peu dans l'autre sens en pensant que plus on ne nous voit pas, plus ça veut dire qu'on est intelligent, ce qui est idiot. Excusez-moi. Сейчас вам... Я понимаю, что вы сказали, конечно, более образно, потому что это очень французский. Je recommence. Une grande époque du XXe siècle, c'était le théâtre de Villars, le théâtre populaire. Вам известно, что 20 век это был народный театр, театр Жана Виллара. Et le théâtre populaire, c'était la plus belle démarche, c'est-à-dire l'intelligence d'aller donner pour tout le monde la voix du poète. И это была прекрасная миссия идти в народ и доносить до них голос поэтов.
Et aujourd'hui, alors qu'on pense qu'on a fait des progrès, il y a le théâtre de divertissement qui doit être idiot et le théâtre des intellos culturels. И есть теперь такая сегрегация, вот четко должен быть совершенно идиотский развлекательный театр и страшно заумный театр для интеллектуалов. Et comme notre gouvernement ne comprend pas tellement l'intérêt de ce métier ou des métiers de création, au lieu de généreusement essayer de l'expliquer, on s'isole dans une solitude et un intellectualisme qui ne correspond plus à rien non plus. On n'est jamais responsable. Поскольку в правительстве люди, которые, вообще там наверху занимаются культурой и искусством, вообще ничего не понимают, они настолько не думают об этом, они не помогают этому процессу как-то стабилизироваться, нормализоваться, и они все это заводят вообще в какие-то заумные дали, и сейчас вообще непонятно, что с этим совсем делать. Mais bien sûr, ça n'engage que moi, ce que je dis. Mais il me semble qu'un des succès en ce moment du français réside dans le fait de faire des spectacles populaires, c'est-à-dire qui s'adressent à tout le monde, mais qui ne soient pas pour autant idiots. Вот мне кажется, в чем нынешний успех Комедии Францез, почему такая посещаемость залов, потому что мы как раз стараемся делать народный театр, да, доступный для многих, но не тупой, и также интересный интеллектуалам. Par exemple, j'ai fait rentrer au répertoire une pièce d'Eduardo De Filippo qui s'appelle La Grande Magie. Я, например, ввела репертуар театра «La Grande Magie», «Великая магия» Эдуарда де Филиппо, qui est un sujet, je trouve, génial, qui dépasse son auteur. L'auteur, il écrit, au bout d'un moment, le sujet glisse entre ses mains. Мне кажется, что в этой пьесе сюжет превосходит самого автора. Потому что в какой-то момент из такого обыденного он уходит куда-то в лирическое. Et Edoardo De Filippo, il n'est pas du tout connu en France, beaucoup moins que Pirandello, qui est magnifique aussi. Надо сказать, Эдуардо де Филиппо мало известен во Франции, гораздо меньше, чем Пиранделло. Et Edoardo De Filippo, comme il était acteur, metteur en scène, on se disait oui, un peu comme Feydeau, c'est bien, mais c'est pas génial. И так же, как и Фейдо, о нем говорили, да, он был тоже актером, и так, неплохой он, конечно, драматург, так себе в то же время. Et moi, je sais que si je programme Molière, Corneille, Shakespeare ou Racine, ou Tchekhov, je vais remplir. Я знаю, что если я сегодня поставлю вот всех вышеперечисленных, Чехова, Шекспира, Мольера, Рacine и Корнеля, я заполню свои залы. Mais quand on a fait La Grande Magie, c'était extraordinaire parce que tout le monde est venu, parce que tu pouvais emmener les enfants, les parents, les grands-parents, mais en même temps, c'était une découverte pas facile pour notre public, parce qu'il n'est pas curieux, mais c'était fondamentalement pour moi du théâtre populaire. Когда у нас поставили Эдуарда де Филиппо «Великую магию», то пришла другая публика, вообще все это было открытым, откровенным даже для тех, в том числе, кто любит что-то такое интеллектуальное. То есть это было доступно для всех, в то же время и интересно тоже для всех. Et donc, pour repartir sur les répétitions, les acteurs ils répètent jamais avant 13 heures. Вот возвращаясь к репетициям, до 13 часов у нас никогда актеры вообще не репетируют. Ils peuvent répéter jusqu'à 23 heures. Они имеют право репетировать до 23. À condition qu'ils ne jouent pas le soir. При условии, что вечером нет спектакля. Et là, c'est un jeu d'échecs, décide de faire les Это шахматные партии. Mais les metteurs en scène souvent sont paniqués quand ils arrivent et me disent non, ça ne va pas être possible, hein, là, quand ils voient... Конечно, режиссеры прибегают в панике, как же мы будем, это все будет невозможно, как мы будем все... Je baisse la tête, je fais si, je me fais fâcher. Голову, я не хочу с ними ссориться. Et au bout d'une semaine, как-нибудь разберемся, через неделю. Ils voient que les acteurs, contrairement aux autres, à l'extérieur, ils sont extrêmement habitués à travailler, à être disponibles tout de suite à une répétition. Ce sont des géniaux artisans quand même. Et donc ça passe. И потом все-таки актеры как-то пристраиваются, устраиваются, они все-таки прекрасные ремесленники, они знают, как пристроиться, в конце концов все у них получается. Et pour finir de répondre, il y a quelque chose que je ne sais pas bien faire, et je ne sais pas comment résoudre ça, c'est que sur les 15 créations,
je vois souvent trop tard le résultat. Et quand je vois que ça part en vrac, c'est souvent trop tard pour réagir. Вот с чем у меня пока не очень хорошо получается, это с программируемым успехом премьер. Потому что они уже бывают в процессе репетиции, я слишком поздно часто понимаю, что это провально, и уже с этим ничего нельзя поделать, но вот пока у меня плохо получается это дозировать. Je peux dire, là, c'est trop long, ou il faudrait couper ça, ou cette chose-là n'est pas bien. Mais j'essaie toujours de ne pas rentrer dans la censure, je ne veux pas. Et en même temps, je sais que si on ne fait pas ce que je dis, ça va être moins bien, et c'est moins bien. Ну и что еще грустно, я, конечно, не могу вмешиваться со своей цензурой, хотя точно знаю, что если я вмешаюсь и помогу, я знаю, что вот здесь было бы лучше сократить, здесь было бы лучше прибавить и так далее, но не могу. C'est pas parce que je sais mieux, c'est parce que j'ai le recul à ce moment-là et l'habitude de notre public. Et je n'ose pas, et je ne veux pas faire preuve d'autorité. Je pourrais le faire si je venais plus tôt, mais je n'ai pas le temps de venir assez tôt, ou je ne prends pas le temps de venir assez tôt. Дело в том, что это не потому, что я умею, смогла бы лучше сделать постановку, а потому что я как бы отстранена, и я очень хорошо знаю нашу публику. Если бы до каких-то более начальных этапов мне удавалось по-другому, как помягче вмешиваться, да, а так нет, я не успеваю этим заниматься. Je dois faire ce progrès. Par exemple, sur les coupes. C'est difficile de dire à un metteur en scène, à un acteur, sur une demi-heure de trop, 20 minutes de trop, 3 jours avant. Совершенно невозможно за 3 дня до премьеры сказать режиссеру, вырежка ты здесь по 20 минут. Это уже невозможно. А вот можно сразу задать еще вопрос, в связи с этим же творческим процессом, самым сложным. Я хотел еще вчера спросить, сейчас я продолжу. Вот у вас в театре уже невиданная, раньше у нас это было, да, невиданная демократичность, да? Есть вы, есть сослютер, еще и двухстепенник, казалось, уровней, вот, как я понял, и, наконец, труппа. И выбирая пьесу для постановки, и вы, как я понял, с ними советуетесь. И я понимаю, когда мнения совпадают, и такие случаи, конечно, есть. А бывают ли случаи, когда вам не удается доказать, что эта пьеса театру, с вашей точки зрения, необходима? Non, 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 non. Ah non, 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 pas du tout. Non, non. Non, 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 non. La programmation, c'est uniquement moi. Они со свитером никак не участвуют. La seule chose que fait ce comité, c'est voter le budget en fin d'année. Единственное, вот что делает этот комитет, они в конце года голосуют за бюджет. En général, ils votent blanc pour montrer qu'ils ne sont pas contents parce que l'État ne donne pas assez d'argent, mais quand même ils veulent leur partage, donc comme ça, c'est comme s'ils ne votaient pas. C'est quoi vote blanc? Quand tu dis je m'abstiens. Они обычно воздерживаются, потому что хотят показать таким образом, что они недовольны бюджетом, который дает правительство, но в то же время как бы делают ничего. Et donc, ils votent sur leurs camarades et c'est compliqué de protéger. Je trouve ça, c'est une démarche démocratique parce qu'ils doivent jouer ensemble. Mais moi, j'ai du mal à protéger ce système parce qu'il n'est pas reconnu par l'État et que donc, je suis quand même un chef d'entreprise qui licencie un salarié. Это самый тонкий момент, безумно трудно понимаемый даже во Франции, в чем демократичность, но и сложность. И это еще не признается государством. Вот этот самый комитет социетера ежегодно, даже чаще, голосует против своих товарищей, с которыми они играют в игру. Вот это самое... Хорошо, что я это уточнил, я
Да, момент это самое сложное, что может быть. Так что же все-таки выбираете? Исходя из своих представлений о ритуале они не участвуют. Et donc je dois même aller devant les procès et dire, de prendre sur moi, d'avoir le mauvais rôle de dire « Ah, on ne vous entend pas, vous ne progressez pas », de dire ce qui n'est pas tout à fait vrai, parce que si on se sépare d'un acteur, c'est mille choses que tout le monde comprend mais qui sont indicibles. Просто зачастую и мне приходится в этом участвовать, вас не слышно, вас не видно, но это безумно сложная вещь, потому что есть невысказываемые. Mais dans un procès, tu dois mettre des mots. Qu'est-ce que tu reproches à la personne? Но на любом судебном процессе, да, если ты что-то высказываешь, ты должен именно словами сказать, а что именно не так. Вот это самое. Quand je suis rentrée, moi, il y a 25 ans, on se séparait d'un acteur, point. Aujourd'hui, il y a l'avocat, il faut aller chez le juge, il faut le juge du travail, et donc c'est l'administrateur qui est finalement le patron dans ce cas-là. Mais moi, tant que je serai là, je respecterai ce que demande le comité. Дело в том, что когда я пришла 25 лет назад в комитет Францесс, было не так. Все говорят, так от этого избавляемся, и до свидания. А сейчас процессы, суды, адвокаты, трудовые какие-то там. Et je le ferai même si je ne suis pas d'accord avec leur décision, ce qui est arrivé il n'y a pas longtemps. Ils se sont séparés d'une actrice géniale. Je trouve qu'ils avaient tort, mais je suis gardienne de leur statut. Но я всегда, пока я на этом посту, буду их мнение уважать. Вот недавно был такой случай, я считаю, что они убрали гениальную артистку. Я была не согласна, но не смогла ничего сделать и уважаю их мнение. Вы вчера рассказывали о том, что ваш театр посещает очень много молодежи, и хотелось бы узнать, каким образом вы распространяете билеты только через ваши кассы, или у вас существует еще какие-то программы? Depuis 5 ans maintenant, on peut réserver sur Internet. Ça a été un grand changement. Ce qui est très compliqué parce qu'on a 3 théâtres différents, mais ce n'est pas les mêmes pièces. Вот уже 5 лет, как можно покупать билеты через интернет. Установить эту систему было сложно, потому что у нас 3 разных зала, и они существуют с 3 разными кассами. Ça soulève d'ailleurs un problème très compliqué. C'est qu'à Richelieu, j'ai des conventions collectives et un système et une subvention propre. Une subvention pour Richelieu. Seulement pour la oui, oui. Oui. Дело в том, что по залу Ришелье, по основному залу, я имею прямую субсидию, касающуюся только зала Ришелье. Et c'est pour ça que j'expliquais hier qu'en 95, on a été nommé EPIC, parce que le Vieux Colombier et le studio sont des filiales de Richelieu et n'ont pas les mêmes conventions collectives. Я вот вчера объясняла, что в 1995 году мы стали, это аббревиатура такая ЭПИК, то есть предприятием с какой-то там, я сейчас не воспроизведу, в общем, приближенным к индустриальному и коммерческому. Да? И это распространяется только на зал Ришелье, поэтому субсидии соответствующие я получаю только на зал Ришелье. А, строго говоря, студия и старая голубятня, это 2 филиала, но на них не распространяется вот этот эпик. Bon, donc c'est très compliqué parce qu'il n'y a pas de fluidité, à part la troupe, dans les équipes techniques entre les théâtres. То есть у нас нет de fluidité. Je ne peux pas mettre des équipes, je ne peux pas changer mon personnel d'un théâtre à l'autre. Technique ou administrative, il n'y a que les acteurs. То есть актеры могут играть во всех 3 филиалах, а техники, администраторы, обслуживающий персонал не может перетекать из одного зала в другой. C'est pas les mêmes salaires.
разные зарплаты у них. Donc il y a des jalousies. Pourquoi un tel qui fait la même chose dans le petit... Есть, конечно, зависть и ревность, почему этот за те же деньги и так далее. Et mes ateliers de construction font... Oh, moi je veux pas travailler pour lui. А мои мастерские по строительству декорации говорят, для этих я работать не хочу. Bon, donc ça c'est une autre gros chapitre compliqué. Je vais Это répondre à votre еще question. одна тяжелая статья отдельная. Это потом. On a donc des réservations par Internet, ce qui marche le plus maintenant, qui est la majeure partie des réservations de nos places. В общем, большая часть заказов билетов делается через интернет. On a un guichet ouvert tous les jours à partir de 10h30 jusqu'à la représentation. С 10:30 утра и до начала представления всегда открыто одно окошко кассы в самом театре. On a un petit bureau à l'extérieur qui n'ouvre qu'une demi-heure avant, sur lequel on a une immense queue où il y a des places que à 5 €. Il y a 30 places à 5 €. Есть отдельное окошко в городе, там продаются билеты по 5 евро, туда стоит всегда огромная очередь. Et on a maintenant beaucoup de abonnés, comme je disais. Et même Oui, trop, c'est parce que c'est un peu abonné. compliqué. И есть еще система абонементов, как во всей Франции. Voilà. Il y a beaucoup d'ouvreurs et d'ouvreuses. У нас есть система, мы это называем билетершами, да, это не совсем то, ну, много. C'est très compliqué J'arrête pas de dire qu'il y a des tas de choses compliquées, mais c'est vrai. Я все время говорю, что все очень сложно, но правда очень сложно. Mais pendant la représentation, alors là, les ouvreurs, il y en a qui mettent les pieds sur la table, qui lisent des bouquins, qui dessinent. Alors là, à chaque fois, je fais là. Есть такие билетеры, которые себе позволяют вот вести себя вот так. C'est une population assez compliquée. Это такая часть населения непростая. Parce qu'ils sont là depuis très longtemps. Потому что они очень давно находятся в комнате. Là, on doit être à... Quand je suis arrivée, on était à 3000 abonnés. Là, on doit être... Par an, oui. On est à 7500 à peu près. 7500 aujourd'hui. Oui. Le taux par rapport à... Ah ben ça dépend des spectacles. Parce qu'ils choisissent. Après, c'est très compliqué. Спектакли, да? Когда она пришла в Комедию Француз, их было 3000 год абонементов. Сейчас 7500. Alors, on les oblige, après on change les règles du jeu, on les oblige à prendre au moins une place dans les abonnements dans un des deux autres filiales. Мы тоже как бы заставляем их играть по нашим правилам, мы заставляем иногда их покупать билеты в другие залы. Et il y a aussi des gens... 7500 по один зал, да? 7500, в год по абонементу. Mais souvent, ils prennent... Нет, pour toute la salle. Oui. На все залы. А общая сумма тогда зрителей? En moyenne, c'est combien le nombre de spectateurs par année? Ça dépend des années. Là, toutes nos salles sont pleines, c'est historique. У них сейчас исторический сезон. Сейчас у них немыслимое количество зрителей вернутся в Комедию Француз бешеные. И они даже не знают, это настолько по-разному бывает. Но сейчас действительно у них битки. Je sais que quand je mets du contemporain, ça va moins bien marcher que le classique. Она, как я знаю, когда я ставлю современный репертуар, это в любом случае будет идти хуже, чем классика. Donc nos grandes victoires, c'est quand on fait juste la fin du monde de Lagarde, c'est qu'on gagne le Molière. Parce que alors là... Понимаете, для нас это невероятный успех, когда мы ставим пьесу Лагарса и получаем за него приз Мольера. Это современная пьеса, которая... Это невероятный успех для них. Là, on a le tramway nommé Désir. La critique est très partagée, ce que je trouve plutôt bien, mais c'est plein. Трамвай желания, вот у них сейчас в феврале, 6 февраля, залы полны, критика ровно пополам. Очень ругательная, очень положительная. Она говорит, мне даже это нравится. Les années précédentes, on a fait rentrer Dario Fo, Coltès, Vinaver, c'était à moitié plein. Ça.
C'était ça. Когда она начала вводить таких авторов, как Дарья Фу, Кортес, Инавет, залы были полупустые. C'est pour ça que j'ai dit, je sais très bien comment remplir. То есть, почему я все время говорю, я знаю, как сделать так, чтобы залы были всегда полные. Mais c'est pas ça le but. C'est de faire des spectacles importants, intelligents. Цель-то моя сделать умные и значительные постановки. Mais pour moi, le but n'est pas non plus de dire, je vais faire ce qui me plaît et puis on s'en fout Но des в то pièces. же время я не могу сказать, плевать мне на кассу, будем делать что-то очень высокое и прекрасное, и не плевать на все остальное. Нет, и не так тоже. Сколько стоит стоимость на постановке? Alors, dans notre petit théâtre, nous n'avons pas de subvention. По маленькой студии у нас вообще нет никаких субсидий. Donc, c'est la grande salle qui donne de l'argent pour que vive ce petit théâtre. On donne 700 То 000 есть euros. из бюджета зала Ришелье выделяются деньги на постановку маленькой залы. Alors, sans compter le théâtre en ordre de marche, les acteurs salariés et les équipes permanentes, Не считая существования персонала и технического оборудования, donc en comptant l'équipe que j'invite, les salaires de toute l'équipe que j'invite, считая всех приглашенных и их les зарплаты, costumes et les décors, изготовление костюмов и декораций. au studio théâtre, on a à peu près 15 000 euros par création. Вот в маленьком зале 15 тысяч евро всего премьерный выпуск. Et comme c'est pas beaucoup, Поскольку je это малая je fais сумма, beaucoup de coproductions avec des théâtres qui me disent oui tout de suite parce qu'ils veulent le 1680. я часто приглашаю копродюсеров, потому что им очень нравится приобщаться к нашему бренду цифры 1680. Mais ça me complique mon emploi du temps parce qu'une coproduction, il faut aller jouer après chez eux. Et donc il faut que dans mes 60 comédiens, je retrouve l'équilibre. Ça c'est très compliqué. И когда я обращаюсь к продюсерам, это все здорово, но только потом мне надо сделать так, чтобы мой спектакль поехал к ним. А это уже очень сложно, потому что я должна выдергивать людей из репертуара. Donc en gros, on est entre 15 000 jusqu'à 30 000 euros sur ces créations-là. Dans la petite Oui, salle, dans la petite salle. в маленьком, Avec значит, от 15 до 30 тысяч евро. Au théâtre du Vieux Colombier, on est à peu près, mais c'est jamais la même enveloppe, hein, on navigue. Естественно, нельзя сказать очень точно, но Quand je suis arrivée au Vieux Colombier, c'était chaque fois la même chose. Et c'est idiot. старые голубятни, когда вот я пришла, Enfin, oui, comme administratrice. Ouais. когда она стала директором, там почему-то была такая система, что каждый раз на выпуск спектакля выделялся все одинаковый бюджет. Я считаю, что это глупость. Mais en gros, c'est 200 Но 000 в целом, euros. ну скажем так, 200 тысяч евро. Sachant que dans les 200 000 euros, au Vieux Colombier, ce ne sont pas nos ateliers qui construisent les costumes et les décors, parce que c'est une filiale. Надо, чтобы вы знали, что в старой голубятне декорации изготавливаются не в мастерских Comédie Française, потому что это, он считается официально филиалом. Et à Richelieu, c'est entre 250 et 300 000 euros, mais tout est construit sur place. А что касается главного зала Ришелье, от 250 до 300 тысяч евро, но вы должны понимать, что тут все изготавливается исключительно в мастерских Comédie Française. Сколько на малой сцене, вот в третьем зале? В малом зале сколько мест? 100 с чем? 130. Метро 30, да? И каким образом вы планируете гастроли? Планируете на гастроли? Гастроль, question délicate. Comment tu planifies les tournées? Oh, c'est pas délicat. Sur l'étranger, 2 ans à l'avance, Что касается за границей, за 2 года. je savais que j'emmènerais ici le mariage de Figaro. Je sais depuis l'année dernière déjà que j'emmène en Chine le malade imaginaire. За 2 года уже я знала про Россию, сейчас уже я знаю, что 2 года знаю, что в Китае следующий. Je pense que j'emmènerai un Marivaux. Je voudrais faire une grande tournée dans le golfe Persique, dans le golfe arabique. Я знаю уже, что я хочу показать смешных жеманных. Non, un Marivaux, les Persiques, c'est
Molière. Peut-être là, je vais faire à la rentrée le jeu de l'amour et du hasard. Игра любви и случая на него, она хочет... Игра любви и случая на него хочет в страны Персидского залива вывести. Mais И уже планирует. si le sujet est trop compliqué, je prendrai Molière. Если им покажется, что слишком сложный сюжет, je suis déjà allée avec un petit spectacle à Bagdad, à Riyad, à Abu Dhabi уже возили в страны Персидского залива, да, Абу-Даби, Рияд, еще там куда-то, Багдад, маленький спектакль. Et en France, je dis à peu près au mois de novembre. Ok, c'est ce spectacle-là qui va partir. Et la vérité, je regarde ce qui a marché, ce qui ne donnera pas une image toujours la même du français, mais surtout, quel est le spectacle que j'arrive à faire sans déconstruire trop la distribution. Но я главным образом думаю не о том, как будет выглядеть образ комедии «Францесс» при выборе спектакля, а о том, насколько он нарушит репертуар. Parce que, un, les acteurs, ils préfèrent faire une création que d'aller en tournée. Que deux, comme c'est pas logique, quand je commence à faire les distributions des autres, je regarde là où il me reste le plus d'acteurs, pour pas tout avoir à refaire. Я все время тасую вот эту колоду актерскую, и это самое главное при выборе спектакля, который пойдет на гастроли. Et on veut tout. On me demande souvent les plus gros spectacles qui marchent le mieux, mais après les gens ne peuvent pas payer. Et souvent, moi, je ne peux pas me séparer de 25 comédiens en plein milieu de l'année. Je ne peux pas. У меня, как правило, просят самые многонаселенные дорогие спектакли, но зачастую люди не могут заплатить таких денег, потому что очень дорого. Либо я не могу отпустить 25 артистов во время сезона. Alors, il y a un problème en France. Qui est beaucoup interrogé par le ministre de la Culture, par le président de la République. C'est que les gros théâtres des grandes villes, les gros centres nationaux, comme les budgets n'augmentent pas, voire diminuent, ils font maintenant des créations ensemble. Они все скидываются и делают совместные постановки. Et ils tournent leur spectacle ensemble. И все вместе гастролируют с этими спектаклями. Et nous, on ne peut pas rentrer dans ce cercle-là. А мы в эту систему никак не вписываемся, не попадаем. Ce serait beaucoup plus facile et beaucoup plus juste que moi, je donne le mariage du Figaro, je le pose à Lyon ou à Marseille pendant 3 semaines. Мне было бы проще, например, отправиться женитьбу Фигаро в Марсель или в Лион. Mais je ne fais pas ça. Я это не делаю. Là, je joue Bérénice un jour à Bastia, un jour à Issy-les-Moulineaux, un jour. Donc forcément, économiquement, c'est idiot. А я предпочитаю там одну постановку в Барселоне там-то, другую постановку небольшую там-то. Может быть, это экономически даже не так выгодно. Et c'est aussi parce que la comédie française, pour ces centres nationaux, est considéré comme un théâtre conservateur, ringard. А все эти центры, ну, то, что называют национальные сцены, крупные, разбросанные по всей Франции, это очень крупные, значительные театры. Но они все считают, что комедия «Францесс» это очень ретроградный, очень такой классичный театр, и все очень его недолюбливают. Это я своими словами скажу, это правда. Et ça m'énerve. А это меня жутко раздражает. Скажите, пожалуйста, а каким образом, какой цикличность пополнения молодыми актерами? Quelle intuition. Это интуиция, le cycle. Dès que j'ai une place. Как только место появляется. Et maintenant, je suis un peu plus sûre de moi. Et donc, je engage même des jeunes quand ils m'en manquent, parce que j'ai plus assez d'acteurs. Et je dis à mon directeur général, je m'en fiche s'il n'y a pas assez d'argent. Я сейчас больше доверяю своей интуиции. И иногда даже немножко нарушаю устав и говорю своему генеральному секретарю, вот мне нужно, я возьму, даже если нет на него денег. Parce qu'il y a la place pour 80 comédiens.
Вообще-то, ну, по уставу мы можем иметь труппу 80 человек. Et vraiment, j'essaie d'engager toujours quelqu'un qui ne va pas faire de l'ombre à l'autre. Я стараюсь набирать, формировать труп таким образом, чтобы вновь принимаемый в труп становился тенью кого-то еще. Je ne vais pas engager 3 sublimes actrices jeunes de 20 ans, blondes, grandes et pareilles. Non, je ne vais pas faire ça. Я никогда не приглашу, у меня в трупе не будет 3 высоких блондинок красивых. Je vous ai expliqué hier que la comédie française, c'était le mariage forcé de 3 troupes. Помните, я вам объясняла вчера, что создание комедии француза это был принудительная как бы, свадьба, да, d'alliance 3 труп. Alors d'accord, c'était il y a 300 et quelques années, 330 Да, это années. произошло больше 350 лет назад. Mais toujours maintenant, c'est quand même la réunion de gens qui n'étaient pas destinés à être ensemble. Ну и на сегодняшний день это труппа людей, которые никак не должны были бы быть вместе. Et qui ne sont pas réunis autour d'une personnalité. Je n'engage pas mes amis. Они ни в коем случае не объединены вокруг какого-то крупного персонажа. Они не мои друзья. J'ai engagé, par exemple, le métissage, c'est pas seulement un passeport. J'ai engagé un obèse. J'ai engagé un garçon qui a une formation très borderline, très de la rue, un peu des arts de la rue. Я взяла в труппу человека с таким, ну, скорее, образованием ближе к уличному. J'ai engagé un Belge qui fait un succès délirant aujourd'hui dans la troupe, qui est un peu comme un élastique, qui a fait du clown et du mime et du cirque. Я взяла сейчас в труппу человека, вы все, кстати, увидели многие спектакли Жанти Кристиан Ah bah oui, oui, oui. Это человек невероятной индивидуальности, он очень такой гибкий, он ближе к цирковому, он и по пантомиме занимается. Сейчас на него ходят толпы народу в комедии француз. Но он и драматический актер. Et là, je viens d'engager un homme qui a une 50aine d'années, qui est un acteur de vitesse, mais parce qu'il dégage de la sexualité masculine, et qu'en fait, dans la troupe, il n'y avait pas vraiment ça. А сейчас я взяла труппу человека, актера, скорее такой витезовской формации, ему сейчас 50 лет, он мачо настоящий, у нас таких в труппе не было. Oui, mais il faut tout. Нам нужно всех понемногу. Bien sûr, j'explique pas ça quand je l'engage, mais... Ну вы сами понимаете, что когда я их принимаю,